Ну, вот, лето еще не наступило. Но купаться мы любим, да. Вот ядришку лишку. А я-то думаю, что у меня так быстро вода кончается, а? И почему у меня постоянно утром одеяло мокрое? Потому что вот это чудо любит спать сверху на одеяле. Что, попался? Ах ты, чудовище мелкое. Эй, Миха! Миха! Ай, ты мой сладкий. Так, Миха у нас сегодня едет домой. Вот так, да, слушай, я домой еду. Ну что, нам придется проехать с ним почти 200 километров. Да не почти, а 200. Вот, едем в Волоколамск. Да? Миха как будто у себя дома, вообще, без комплексов, да? Не, вернее, как будто тут и жил, вообще сразу прям помчался, сразу вообще. Ну, Миха, смотри, у тебя какие просторы, да, Миха? Ты не хулигань тут, веди себя прилично. Имя придумали? Да, Барни. Барни, ах ты, Барни. Мишка, Барни ты будешь, да? Красота ты моя, ну давай, ну. Так бегал хорошо, думала сниму, а ты все, прилип. Ну, ты с кошкой еще не познакомился? Нет, все уже. Зеркало ему. Ты что-то там себя увидел. Сам собой пытается, не поймет, наверное, что это он еще. Миха, ой, Барни, блин, как тебя там? Значит, ребенок едет домой. Имя не придумали еще? Винстон. Винстон? Ух ты. Ну, посмотри, нос свой покажи шикарный. А ухи скажи, какие он у меня. Он трясется, да? Замерз. Конечно, скажи, мне страшно. Ему больше страшно. Ну, все такой отлично. Спокойный. Да, подождите, спокойно, сейчас. Я говорю, только домой только зайдет. Данечка, ты в счастье? У Данечки все хорошо? Данечка передает привет. Данечка тусит на кровати. Дань, доброе утро, говоришь, да? Доброе утро, говоришь. Говоришь, доброе утро. Ты взобрался тоже вместе со всеми на кровать?
Да, доброе утро. Данча, привет, привет, привет. Ты рад? Ты погулял? Все хорошо? Ты рад? Данча, ты мое солнце. Ты же мое солнце. Давай скорее привет, привет, привет. Данча. Ай, молодец. Ай, какая симпатяка. Ай, еще третий. Покажись, какая ты симпатяка. Ну, покажись, молодец. Вот он, дозорный. Смотрите на него. Смелая собака. Высоко сижу, далеко гляжу, да? Хорошо тебе так? Эй, приятель. Или девочка? Девочка, по-моему. Сладкая такая. Ой, ты моя. Дейзи. Ты моя девчуля. Ha ha ha!